Уважаемые слушатели, зрители, э что меня вынудило обратиться к вам в данном э видеообращении? Это, прежде всего, моя гражданская позиция относительно того, что происходит, э прежде всего, э во время процесса, связанного так э именуемым по делу ЕСУ Единых энергетических систем Украины, а также э около него. А именно, имеем место действия, которые должны прежде всего находиться в юридической плоскости. Однако вместо того, чтобы регулировать свои действия, осуществлять защиту по данному процессу, адвокат Власенко, который себя называет не адвокатом, процессуальный статус которого защитник в данном процессе ведет... Ну, на мой взгляд, не то, что не правильные действия, да, это же ему, как говорится, выбирать, правильные или неправильные. Он занимается просто политиканством, словоблудием, в большинстве случаев даже наглой ложью. Эта ложь происходит не только из его уст, а и из иных лиц, которые, как я же говорю, связаны с этим процессом, в том числе и с самой подсудимой Тимошенко. Хочу обратить сразу ваше внимание, поскольку как бы ежедневно этот вопрос является на повестке дня, является, на мой взгляд, как бы существенным, поскольку он вводит людей в заблуждение, а именно явка либо неявка, возможность либо невозможность подсудимой в судебное заседание. Обращаемся для этого к нормам Уголовно-процессуального кодекса. Читаем. Норма 262 УПК Украины, которая глазит. Явка подсудимого, ну иными словами, да, является в случае, если предусмотрена ответственность содержания под стражей, является обязательной. Дальше. До определенного периода, в течение четырех месяцев, защитник Тимошенко Власенко говорил о том, что ее явка не обязательная. Для многих людей, конечно, которые не следующие в юриспруденции, либо не знают, это как раз является отличительной чертой в части явки участников процесса. Ну, к примеру, отличительной чертой от гражданского процесса, от хозяйственного процесса, от административного процесса. В данном случае явка одной определенной стороны является обязательной. Об этом гласит норма закона. Все время... Власенко говорит о том, что э, Тимошенко э, не обязательно являться. Вернее, пользовался, говорил об этом неоднократно. После того, как э, участники процесса, в том числе и я, неоднократно начали обращать его внимание на то, что явка является обязательной, он уже изменил свою тактику и начал говорить о том, что... Э, все процессы связанные, она не может участвовать в них, поскольку она больна. Однако опять имеем место заблуждения, поскольку не просто болезнь, а только тяжелая болезнь является основанием для отложения судебного процесса и его переноса тяжелая. Тяжелую болезнь определяет точно так же экспертиза. Была проведена экспертиза, которая установила о том, что Тимошенко может представлять, давать доводы в суде, свободно понимает и осмысливает высказанные ей слова. Ну, это, может быть, было известно немногим. Однако, многие смогли убедиться о том, что Тимошенко... На данный момент не просто а осознает, да, она проводит порядка за три месяца, если мне память не изменяет, было проведено 180 встреч общим количеством времени 280 часов. Это приходится где-то от часа до двух на каждый день. Представьте. Это тот человек, который не может дать на 15 минут вопросов, 15 минут ответов, скажем так, да. Соответственно, если ты можешь найти час для разговора, ты можешь найти точно так же и 15 минут. Последний раз, две недели назад, приезжали немецкие врачи, которые четко подчеркнули для людей, опять же, я говорю, неосведомленных в юриспруденции, что они сказали, что Тимошенко может разговаривать, может общаться, может осознавать, понимает свои действия. Кроме всего прочего, они четко подчеркнули, я же говорю, для людей, которые не знают, как это должно быть, что они не есть компетентным органом, который определяет э, возможность, необходимость явки Тимошенко в судебный процесс. Теперь э, обращаемся опять же к норме ОПК относительно именно тяжелой болезни. Подкладывание и зупинення розгляду справа. Статья 280 КПК Украины. Читаем. Колы пиццудный, або тяжка хвороба, тяжка хвороба тогда зупиняє э, проваджение по справе для э, выликувания подсудного. В нашем выпадку, ну вы поняли, э, болезнь Тимошенко является, как э, и все врачи заключили, э, обычной хронической болезнью, которая, как любой из э, нас граждан, имеет, естественно, их не одну. То есть болезни именно тяжелое в понимании уголовно-процессуального кодекса. Тимошенко не имела. Соответственно, не было оснований для ее неявки. Однако все время э, в ходе этого судебного процесса э, Власенко э, оглашал, э, настаивал на том, что она э, вроде бы желает, но не может. Что мы понимаем под словом не может? Не может прийти, но ну, формально вроде бы она не может. да? С другой стороны, осуществила ли она какие-то действия для того, чтобы прийти? Сказала ли об этом... Э... Государственная петенциарной служба, чтобы ее привезли. Сказала ли об этом врачам, что она желает и хочет, чтобы ее отвезли, к примеру, в больницу? Однако мы видим, в данном случае такого не происходило что явно указывает э, отсутствие возможности на словах, в кавычках, как говорит Власенко, и реальным желанием, да, э, явно противоположные действия. Второе, что мы имеем э, в отсутствии возможности. Все время Власенко в последний раз говорил, что бедная э, несчастная Тимошенко так желала ему позвонить, однако ей не дали. Если исходить из слов э, Власенко, что она не имела возможности, а это же прямое хождение, да, то мы должны, опять же, прямо здесь признаться и сказать, что она не имела возможности, они а э, ей не давали. Потому что... Это я в последующем специально обращено на норму, на норму уголовно исправительного кодекса, которая гласит, что должны предоставить, не спорю, возможность звонить, во-первых, со стационарного телефона, к которому она подойти не может. Почему же я теперь? То есть нужно теперь честно говорить, что она не имела возможности. Если она не может ходить в суд, то она не может ходить и к телефону. Дальше. Они должны признаться смело, что в данном случае они просто перекручивают возможности и желания человека. Третье, перекручивает нормы закона, о чем же я в части телефона сейчас попытался объяснить. Что мы теперь переходим дальше? Какие возможны действия наследки на явке 500, статья 278 КПК? Звертаемся опять же до нормах закона. Часть вторая гласит. В случае неявки подсудимого без уважительной причины на судебное заседание, э, и, ну, естественно, при надлежащем его вызове, э, судья может своей ухвалой або постановой э, совершить принудительный э, привод подсудимого. Что из этого я хочу сказать и на что обратить внимание? Мы имеем э, место, где судья Садовский по делу, предоставляя уже возможность э, находиться даже в больнице, э, разрешил, э, удовлетворив ходатайство стороны э, значит, обвинения, э, проведение судебного заседания путем видеоконференции э, с палаты даже, чтобы человек, так называемый, вообще его не травмировать, ни психологически, ни физически, никоим образом. То есть пошли навстречу, на мой взгляд, даже э, актом даже гуманизма, который э, ну, даже, как говорит Власенко, не предусмотрен уголовно-процессуальным кодексом. То есть ей пошли навстречу всячески. Что мы имеем место опять? От этой видеоконференции отказались. Отказались категорически и опять же неоднократно подав об этом заявление. Что из этого получается? Из этого получается, что у судьи не будет иного выхода, которому, опять же, отмечаем, подталкивает неправильное ведение тактики защиты Власенко, потому что это только из-за его действий, из-за действий самой же защиты зависит. Вы же как поняли, 282-я УПК Украины четко гласит, что явка подсудима и присутствие в суде является обязательным. Все, иного невозможно. По-другому не может быть. Либо через видеоконференцию, от которой они отказались, либо уже тогда приводом в суд суд вынужден будет принять, ну если не на следующее, то через раз, как я понимаю, постановление о приводе подсудимой. Тут, как бы я опять же хотел обратить внимание, это не только мое мнение, это еще мнение в том числе заместителя генерального прокурора, который четко сказал, Рената Кузьмина. Он бы как бы подчеркнул кратко всю эту мысль, что вместо того, чтобы заниматься именно в юридической плоскости защиты, Власенко занимается наоборот, озлоблением всех и вся вокруг, чем самым, опять же, ухудшает положение Тимошенко. Я думаю, теперь должны догадаться все и понимать прекрасно, что вины в том, что если ее привезут в суд, будет только прямая вина самого Власенко, который на этот шаг подтолкнул, который создал все условия для того, чтобы именно ее доставили принудительно. Теперь обращусь ко второму блоку, связанному уже с ложью не только со стороны Власенко, да, а со стороны иных лиц, которые принимают участие в этом судебном процессе. Так или иначе, как, судебная сторона, как процессуальная сторона, так и процессуальная. Сейчас возглавляет место лидера объединенной оппозиции Яценюк. До настоящего момента, в 2009 году, этот лидер, по-моему, можно так сказать, что они должны быть как единое целое, должны быть одинаковой точки зрения у Яценюка с Тимошенко, да? поскольку ж Батькивщина это и есть Батькивщина, это как бы партия, которую возглавляет формально Тимошенко, которая позиционируется именно как с Тимошенко, как ее лидер. Ну а неформальным э, де факто э, является лидером Яценюк. В 2009 году Яценюк э, неоднократно заявил о том, что по одному делу, э, по которому уже получила срок Тимошенко, э, она должна сидеть, она совершила лжет э, э, мировой сообщности э, Европейскому Союзу четко его дословные слова. Что Тимошенко лжет, она уже завралась. По второму делу, который сейчас судебный процесс в Киевском районном суде, он заявил, что многотомные дела, по которым вина, на его взгляд, бесспорная Тимошенко. То есть человек, его действия, опять же, противоречат его слова, о чем я же говорил, что слово противоречит действию. Яценюк заявил о том, что она должна сидеть, ее должны посадить, вина ее бесспорна. Сейчас он говорит: она бедная несчастная, сидит ни за что. На передаче, если мне не изменяет память у Савика Шустера, Шустер Лайф, да? когда ему задали журналисты об этом вопрос, сказали, когда какие неоднократно видеоматериалы подтверждают его действия. Он сказал, что он не помнит такое. Уже на следующих дебатах, по-моему, Стигибка, когда ему эти вопросы задавали, он уже признался, потому что как бы, факт действительно бесспорный о том, что он так э, вел себя по отношению к Тимошенко. И чтобы вы понимали, вы знаете, что он заявил. Он заявил, поскольку мы были в противоположных лагерях, мы боролись за власть, э, то я э, вынужден был э, так говорить в отношении Тимошенко. Она точно так же говорила в отношении меня. Что из этого можно сделать вывод? Вроде бы не прислушались. были в разных лагерях, а что это означает? То есть людям власть дороже, чем э, действительно права и свобода людей. Э, таким образом можно предположить, что сейчас находясь в противоположных лагерях с партией регионов, с Януковичем, точно так же он сейчас получается что? Оговаривает э, партию регионов Януковича, потому что он борется за власть? Из этого получается, что для людей власть дороже действительно, чем какая-то справедливость, законность. То есть во время борьбы власти он подразумевает таким образом возможность оговаривания, говорить неправду, ложь, если он считает это ложью, да? Хотя, на мой взгляд, как раз наоборот, вот это и есть правда истинная. Он подтверждает то, о чем говорил. Вот Такова моя позиция по э, иному лицу, которая э, часто приезжает к Тимошенко, проведует ее, вместо того, чтобы э, как народный депутат защитить права не только одного человека, больного в больнице Тимошенко, а больного там Иванова, больной Сидорова и так далее.